Мы заполучили Морелла в нужном месте. Остается последний шаг. Уничтожить его. Но в чем же главная проблема? Наркотики? Хрена с два. Проблема в том, что мы не получаем с них ни цента. Сегодня мы наконец-то сможем убрать ублюдка раз и навсегда. И всем показать, чего мы стоим. Может быть, Морелла тоже трансвестит? Если у тебя будет возможность сказать что-нибудь этому ублюдку перед выстрелом, скажи, что я не похож на бедного старого Пепони, и что это должок за него. Простите, босс. Он знает, что это значит. У нас есть кое-какие счеты еще с прежних времен. Ну, вперед. Я буду стараться, босс. Но сейчас более чем когда-либо. И все заведение вдребезги. Знаешь, брат, вчера в... Давай, что, как дела, людки? Грязная работа не для меня. Знаешь, я тебе завидую. Надо бы и мне жениться и начать делать детишек. Когда я думаю за жизнь, то вообще не понимаю, что делаю. Что ты имеешь в виду? Что? Это хуже всего. Не двигайся. О, подожди здесь. Ничего не происходит. Я становлюсь ленивым, и вдруг бац! Новое дело! Дьявол, что происходит? Меня интересует, что случится с нами. Бросай оружие и дерись как мужчина! Выходи, подеремся как настоящие мужики! Я раздавлю! Теперь мы с тобой разберемся! Ладно, давай! Я тебя убью! Покажись! Нравится? Еще хочешь? Молокосос! Эй, вот тебе еще! Нравится, когда по роже! О, ты в порядке? Патронов нет! Я ставлю вас прямо в ад! Я вышибу тебе зубы! Быстро в машину, быстро! Давайте, ублюдки! У меня кончились патроны! Я убью тебя, сучий потрох! Если это не пыль... Давайте, ублюдки. Пора тебе привыкать. Давайте, да, ублюдки. Я привык уже. Покажись, трус. Полгода ничего не происходит. Я становлюсь ленивым, и вдруг бац! Новое дело! Не думай, что меня не интересует, что случится с нами. На меня не рассчитывай. Мне... Ты прав, наверное, ты прав. Забудем об этом все, это только мысли вслед меня. Окончательно разозли! Сдохни! Тебя с грязью. Он исчез. Ладно, давай. Ладно, давай. Умри. Я его потерял. Умри. Я тебе голыми руками порешу. Больше ты этого не сделаешь. Сдохни же. Я тебя убью. Ну что, как дела? Грязная работа не для меня. Знаешь, я тебе завидую. Надо бы и мне жениться и начать делать детишек. Когда я думаю за жизнь, то вообще не понимаю, что делаю. Что ты имеешь в виду? Ладно, давай. Что? Это хуже всего. Полгода ничего не происходит. Я становлюсь ленивым, и вдруг бац! Новое дело! Не думай, что меня не интересует, что случится с нами. На меня не рассчитывай. Мне дорога часть семьи. Ты прав. Наверное, ты прав. Ладно, давай. Забудем об этом все, это только мысли вслух. Только высунься, и я при меня окончательно разозлил. Хорошо. Смотрите, он здесь, он здесь. Я отправлю вас прямо в ад, ублюдки. Не прячься, как крыса. Только высунься, и я пристрелю тебя.
прячься, как крыса! Хорошо! Я отправлю вас прямо в ад, ублюдки! Понимаешь? Я тебя запомню. Понимаешь? Я тебя запомню.
полгода ничего не происходит. Я становлюсь ленивым, и вдруг бац! За мной? Ну, выйди! Как-нибудь! Вот, ну, за мной? Мой твердый желудок. Понимаешь? Я тебя запомню. Понимаешь? Я тебя запомню. Прямо в ад, ублюдки. Понимаешь? Я тебя запомню. За мной? Как-нибудь треснем пивка, а? Со мной все кончено. Нокни. За мной? Как-нибудь треснем пивка, а? Ну что, как дела? Грязная работа не для меня. Знаешь, я тебе завидую. Бы мне жениться и начать делать такие же. Да я думаю, за жизнь-то вообще не понимаю, что делаю. Что ты имеешь в виду? Что? Там же все. О, боже, ничего не происходит. Полиция! Я становлюсь ленивым, и вдруг бац! Ну, выйди! Ты думаешь, что меня не интересует, что случится с нами? На меня не рассчитывай. Мне дорогая честь семьи. Твою машину! Я убью тебя, сучи! Надо к доктору. Я неважно себя чувствую. За мной? О, мой бедный желудок. Я очень зол! Сдавайся, молокосос!
За мной? Как-нибудь тресни пилю вас прямо в ад, ублюдки. Ой, я тебя порву нахрен! Ой, я тебя порву нахрен! Ой, я тебя порву нахрен! Сдохни! Есть дела, Томми. Поговорим Томми позже. Справился. Должен сказать, ты не пальцем деланный, Томми. Ты спас мою задницу. О, это просто... Убей негодяя, Том. Теперь не время болтать, у нас есть работа. Что стряслось? Так вот ты где, негодяй! Я убью тебя! Он здесь! Чтоб тебя вообще никто здесь не видел. Ха-ха! Сдохни!